Ты со мною одно, ты как будто частица меня. Ты со мною, когда я окно по утрам открываю. Ты со мною, когда тишину прерывают трамваи. Их вагоны плывут сквозь туман нерасцветшего дня. Ты со мной, по каким бы предметам мой взгляд не скользил. Когда птицы фантазии летят к неизвестному краю, я с тобою их маршруты и трассы невольно сверяю. Ты как вечный источник моих вдохновений и сил. Начинается день, словно волны, наткнувшись на риф. Пешеходное море вскипает у каждой конторы. Над квадратом стола расцветает квадрат монитора. Начинается танец холодных мерцающих цифр. Мы все время спешим. До чего надоели дела? Суета, маята, механический звон телефона. Глянь, прозрачные кроны подернулись нежно-зеленым, а невзрачная яблонька будто невеста бела. В белоснежных ветвях, собираясь, сгущается свет. Каждый нежный цветочек любовью и счастьем лучится. Что расцветшему деревцу наши унылые лица, если ветер весенний сверкающим солнцем согрет? Мотыльки лепестков вслед за ветром рванут в небосвод. Там нарядная синь, там и воздух прозрачнее и чище. Понимающим взглядом их молча проводит Татищев. Старый бронзовый Генин им вслед незаметно вздохнет. Сколько пылких признаний. Признания — слова, и порой ты легко их роняешь и так же легко забываешь. А серьезные чувства, как мощная рудная залежь, ты ее не заметишь под толстой земной корой. Впрочем, что рассуждать, ведь себя все равно не поймешь. У рассудка одни, а у страсти другие резоны. Налетит, как весенний, никем не предсказанный дождь, омывающий улицы мокрой волной озона. Отгремит первый гром, и опять над землей благодать. Лишь дождинки, как яркий стеклярус, сверкают повсюду. Да чего хорошо по весенним бульварам блуждать, удивляясь расцветшим деревьям и солнцу, как чуду. В каждой крохе дождинки сияньем наполненный мир, как под крохотные линзы и солнце, и лица, и город. Этот призрачный мир, как влюбленный, счастлив и молод. В нем не хочется думать о сером пространстве квартир. От зари до зари вдоль по улицам бродит весна. Засыпаешь в трамвае, ведь день упоительно долг. Он исполнен стихами о счастье, поэтому дорог. И для этих восторгов любая тетрадка тесна. Крыши солнца закроют, и город утонет во мгле. Но весна не пройдет, да и день — это попросту повод, чтобы вновь прошептать: «Я люблю тебя, сказочный город, самый лучший на этой цветущей весенней земле».